Здравствуйте! Сегодня хочу вам рассказать про каэлерию валлийскую «Горный ветер». Каэлерия «Горный ветер» – это красивое многолетнее растение из семейства злаковые. Листья очень декоративны, серо-голубого цвета, узкие и 30 см в длину. Цветет в мае-июле. Цветы – это метелки на высоких до 40 см в высоту стеблях. Каэлерия имеет кочкообразную форму высотой до 45 см. Оптимальный период посадки каэлерии – это май месяц. Корневая система каэлерии – плотная дернина. Растение предпочитает солнечные места, также сухую песчаную почву. Растение засухоустойчиво, морозостойкое. Нуждается в хорошем дренаже, иначе корни подмокают. Каэлерия красиво смотрится в бордюрах и клумбах и в качестве солитера в альпийских горках.